Доброе утро. Что, на блесну не идет вообще? Ну, дельфины не знаю, что-то ставили, сколько было дельфинов. Что-то глушили. Тут какой день хожу вообще? Глухоман. Не, позавчера я поймал. На блесну? Не. На креветку. Педушку. А нету я, блядь. Пишут разные херни, блядь, что там 300 тонн смело. Ну да. Херня это все. Гранет. В прошлом году было, да. Если она была в феврале. Ну вот в январе была там, ну немало. Ладно, пойду попугаю. Что-то глухо вообще с рыбкой. Мне кажется, не сезон, то что вода мутная.
Мужик что-то тянет он. Что-то поймал какую-то мелочевку мужик. Тут, короче, порвали сетки в форелевом хозяйстве частном. И вся форель там, сколько-то, 30 тонн или сколько, короче. Вся в море уплыла, по рекам вся расплылась. Что только не видать форельки, бля. Короче, надо идти домой. Здесь вот глубина вообще большая.
Вот, зацепить это запросто будет.